прошли какой-то этап, хорошо выиграли кубок, который действительно нужен был и болельщикам, и Киеву в этот непростой момент. Я рад, что мы какую-то радость принесли людям. Про что вы думали, когда вас команда подкидалась? Это так зворушливо выглядело сбоку взагалі? Да не знаю, ни о чем не думал, чтобы не уронили, наверное. А так, о чем там думаешь? Конечно, приятно, когда мы все вместе с игроками добились такого результата. Именно хорошей игры. Хорошо, что есть результат при хорошей игре. И я думаю, что все вчера было. И хороший праздник. И в первую очередь результат победа в Кубке. Шевченко подзвонил, провитал Он звонил перед игрой. Да, очень давно не слышал. Перед игрой мы поговорили. Но после игры он не дозвонился. Но я видел, что он набирал, но потом мы не разговаривали. Сколько у вас на звонков было, что-то так не секрет? Телефон сел там? Ну, много было. Сообщений было 80. Такого у меня не было никогда. То есть так никого не витало, как футболист? Нет, конечно, как футболист. Тогда вообще, когда я играл, я смс не было. Так не, не привитаешь сильно. То есть уже вечули, что такая тренерская работа, как бы? Ну, конечно, когда она успешная, конечно. Но зато, когда проиграл Металлургу Донецку, то ни одного сообщения не было. Вот это тоже ощущаешь на себе. Вы готовы прийти и сказать, что я готов взять за провести сборы и взять весь сезон на себя? Да, почему не готов? Я думаю, что та атмосфера, которая была вчера и на поле и после игры, мне нравилось, как нравится, как ко мне относятся футболисты. Они уже понимают, что то, что мы делаем, оно действительно нужно и оно дает результат. Посмотрим.